человека две судьбы слились воедино. И видно голубое небо из окна их квартиры. И вряд ли этому счастью помешать кто-то мог. Словно райский уголок среди пыльных дорог. Хотят уехать за границу, строят планы, мечтают. Но как обычно бывает, судьба с нами играет. Счастье на боль меняет, она серьезно больна, но он об этом не знает. Он уезжает по делам, она осталась дома. Снова ждет его, но вдруг ей становится плохо. Скорая помощь, но как всегда с опозданием она лежит на полу, почти теряя сознание. Свет все тусклее, вокруг мелькают лица. С диагнозом порока сердца ее увозят в больницу. Звонок ему на сотовый, дрожащий голос врача. Короткий разговор, долгая тишина. Без колебаний вызвав такси, он едет в больницу. Врачи разводят руками, мол, остается молиться. Остается молиться. Спустя ряд операций и трехнедельной комы понимает, что спасти ее может лишь он. Всю ночь сидел в ее палате, послав к черту все. Нужна пересадка сердца, он решил стать донором. Последний раз он рядом с ней что-то тихо шепчет. Еще пару часов, и ему станет легче. В углу его подпись, ниже подпись врача. Никому ничего не говоря, но он уже никогда в ее объятиях не увидит рассвет нового дня. Операция прошла успешно, и пару дней спустя она пошла на поправку, уже пришла в себя. Выходит из больницы, радуя солнце лучам, но он не встречает ее, и все вокруг молчат. Звонок на телефон, но не поднимает он, не понимает, что произошло. Она идет домой, открыв дверь квартиры, ее встречает тишина, боль бьет в глаза. Она осталась одна, усевшись в комнате, состояние аффекта, не веря этому, с единственным вопросом, где он. Увидела листок, на котором было написано пара неразборчивых строчек знакомым почерком. Прости, но я не мог по-другому поступить. Ведь жизнь дана для того, чтобы кого-то любить. Просто знай, что я с тобой навсегда. Пока в тебе мое сердце бьется и ты жива. В ее квартире поселился чей-то лик. Кругом вроде не он, но веет все тем же теплом. И каждый новый день она его помнит. Ведь сердце, что внутри нее, наполнено любовью.